Робот-пылесос и Мэй. И Лера! Ну и Лера, которая руководит пылесосом. Вот, он нормально пылесосит. Папа, Че? это вот были. Ну и че? И чё? И чё? Что-то воняет, мы откуда-то ушами грязными на это. Мэечка, не надо. Ой, он нападает на меня. А на меня. И на Мэя. А, он видит Все вас. нафиг. Фу, что так воняет-то? Это мы руки мы. Да нет, не надо. Все, нормально. Нормально. Спасибо за подарок.